Подумай об этом мгновении не как о споре, а как о поединке без мечей. Ты говоришь все, что кажется важным, выкладываешь доводы, словно удары, но выходишь из разговора с ощущением поражения. Не потому, что был неправ, а потому, что другой говорил громче, напористей, не давая пространству родиться. Самурай понял бы это сразу. Сила не в громкости, а в пустоте между звуками. Там, где обычный человек пытается доказать свою правоту, воин останавливается и слушает. Его дыхание ровно, его взгляд прям, а молчание становится оружием острее клинка. В любой встрече, в любой перепалке, в любом столкновении характеров большинство людей стремятся к словам как к щиту. Они говорят, чтобы защититься, оправдаться, показать свое место в мире, но тот, кто давно познал путь дисциплины, знает. Когда ты чувствуешь необходимость оправдываться, ты уже сделал шаг назад. Тот, кто владеет собой, не спешит объяснять свои действия. Он не оборачивается на каждый вызов. Он выбирает слова так, словно это удары меча, редкие, но точные. Вспомни старого мастера, сидящего неподвижно во время бурного совета. Молодые спорят, повышают голос, перебивают друг друга, стараясь доказать свою силу. Но их энергия рассыпается, словно порыв ветра. А он сидит тихо, как скала, не стремясь вмешаться. Его молчание начинает менять атмосферу. Люди чувствуют его присутствие, как воины чувствуют противника, который еще не вынул меч, но уже готов к бою. И когда наконец его спрашивают, он произносит всего несколько фраз, но эти фразы меняют ход разговора, как один точный удар меняет исход дуэли. Такое молчание – не отсутствие слов, а проявление внутренней формы. Оно говорит больше, чем громкие крики. Оно обнажает слабости других, потому что тишина – зеркало. В ней каждый видит себя. Среди суеты, среди давления, среди попыток заставить тебя реагировать, ты остаешься твердым. И этим выводишь других из равновесия, самурай понимал. Когда противник бросает вызов, яростно требует ответа, а ты спокойно смотришь и не торопишься, он начинает сомневаться. Его уверенность трескается, его мысли путаются. А твоя тишина становится первым шагом к победе. Многие боятся этой тишины. Они заполняют ее словами, как слабый ученик пытается скрыть дурное движение мечом лишними жестами. Но ты учишься стоять прямо. Ты учишься позволять словам другого упасть между вами, как листья падают на землю, молча, без реакции. Не потому, что тебе нечего сказать, а потому, что ты выбираешь момент, когда слово станет силой, а не шумом. Такая тишина – не уступка, а дисциплина, не бегство, а контроль. И тот, кто владеет ею, владеет собой. Когда человек перестает говорить и начинает наблюдать, мир раскрывается иначе. То, что раньше пролетало мимо, становится заметным, словно дыхание противника перед ударом. Большинство слушают не для понимания, а чтобы дождаться своей очереди говорить. Они заняты собой, своим гневом, своими оправданиями. Но тот, кто идет путем воина, учится слушать не слова, а то, что скрыто между ними. В каждом вздохе, в каждой паузе, в каждом изменении тона слышен настоящий мотив человека. Его страхи, его сомнения, его скрытая вина – все это становится очевидным тому, кто хранит тишину. Когда ты не торопишься отвечать, когда позволяешь словам другого течь свободно, он начинает раскрывать больше, чем намеревался. Его фраза становится длиннее, он пытается объяснить то, что хотел спрятать. Он сам выдает слабые места, как неопытный боец, который слишком широко размахивает мечом. Ты не прерываешь, не споришь, не доказываешь. Ты изучаешь. Это не холодность и не высокомерие, это дисциплина. Это умение держать ум неподвижным, как воду, которая отражает все, но не меняет своей природы. С годами самурай учился замечать не только слова, но и то, что человек пытается скрыть. Иногда важнее услышать то, что не было произнесено. Люди редко говорят прямо. Они прячут свои истинные цели за громкими заявлениями, свои страхи за агрессией, свои сомнения за уверенностью. Но если ты остаешься тихим, они чувствуют необходимость заполнить пространство. И чем больше они говорят, тем больше открывают себя. Это знание не приносит гордости, оно приносит ясность. Ты начинаешь видеть, кто перед тобой еще до того,
как человек сам понимает себя. Ты различаешь колебания в его речи, слышишь, когда он сам не верит своим словам, и замечаешь, где его чувство противоречит его голосу. Это умение не приходит через силу или опыт спора, оно приходит через выдержку, через способность позволить моменту течь, не стремясь его изменить. Когда ты слушаешь таким образом, ты перестаешь реагировать на поверхностное и смотришь глубже. Ты понимаешь, где стоит отступить, где нужно молчать и где одно короткое слово будет сильнее длинной тирады. Ты управляешь не человеком, а самим собой. А человек, который управляет собой, становится тем, кого невозможно поколебать. И тогда любое взаимодействие превращается не в борьбу, а в понимание, что истина проявляется не в шуме, а в внимательном, спокойном наблюдении. Когда тишина затягивается, она начинает работать сама по себе. Люди редко выносят пустоту между словами. Их мысли становятся тяжелыми, как шаги на снегу, и каждая пауза превращается для них в испытание. Когда ты не спешишь отвечать, не торопишься закрыть разрыв в беседе, другая сторона начинает ощущать давление, которого ты даже не создаешь намеренно. Они начинают думать, что сказали лишнее, что не убедили, что их позиция шатка. Они пытаются заполнить пространство новой речью, как воин, теряющий равновесие и пытающийся удержаться хаотичными движениями. В такие моменты ты ничего не делаешь, ты просто позволяешь паузе существовать. И именно эта пауза открывает тебе больше, чем любой прямой вопрос. Любой опытный воин знает, что противник выдает себя не тогда, когда планирует удар, а тогда, когда боится его нанести. Он раскрывается в нерешительности, в задержке дыхания, в неуверенности. Так и люди в беседах. Молчание заставляет их сбросить маску. Они начинают говорить то, что думали скрыть. Иногда оправдываются без причины, иногда пытаются заранее снять вину, иногда выдают истинные мотивы в беспорядочном потоке фраз. Ты сидишь спокойно и слушаешь, давая тишине работать глубже, чем любой аргумент. Для них эта тишина становится грузом. Они вертят мысли, пересматривают слова, сами находят слабости в своих же доводах. Им кажется, что ты видишь их насквозь, что ты что-то понял, что они не заметили. И они продолжают говорить еще больше, раскрывая внутренние линии трещин, о которых никто не просил. Это не игра и не манипуляция. Это наблюдение за природой человека. Когда исчезает шум, становится ясно, кто перед тобой. Люди, не привыкшие к выдержке, начинают сомневаться в каждом своем шаге. Они теряют уверенность, потому что не получают мгновенной реакции, к которой привыкли. Они ждут нападения, но ты не нападаешь. Они ждут контрудара, но ты его не наносишь. Они начинают борьбу сами с собой. А ты сохраняешь ровное дыхание, позволяешь моменту идти своим ходом и не вмешиваешься. И в этой короткой тишине ты получаешь понимание, которое не приходит через обсуждение. Ты видишь суету там, где она скрывалась за громкостью. Видишь слабость там, где звучала уверенность. Видишь истинные намерения там, где раньше была лишь маска. И все это дает тебе спокойствие того, кто не нуждается в спешке, чтобы победить. Когда твоя реакция становится непредсказуемой, пространство вокруг разговора меняет форму. Люди привыкли к определенному ходу событий. Скажи, и тебе ответят «напади», и тебе окажут сопротивление, повысь голос, и вызовут ответный всплеск эмоций. Большинство строит свои действия на ожиданиях, заранее представляя себе, как поведет себя собеседник. Но если ты выходишь за пределы привычных реакций, если твоя тишина не следует их сценарию, если твоя выдержка не вписывается в их предсказуемый мир, они теряют почву под ногами. Некоторые пытаются провоцировать агрессивно, рассчитывая вызвать спор. Они надеются на ясную схему. Удар – защита. Но когда удар не встречает привычного сопротивления, их замысел рушится. Они не знают, что делать с человеком, который не поддается контролю эмоциями. Они ждут вспышки, слова, оправдания, попытки объяснить себя. И когда ничего этого не происходит, внутри них поднимается тревога. Они начинают менять тон, искать новые подходы. А затем вынуждены отступить в область искренности, потому что все заготовленные маски перестают работать.
Другие, более опытные, пытаются воздействовать мягко, чтобы вытянуть из тебя реакцию, скрытую за спокойствием. Они задают вопросы, делают намеки, пытаются втянуть тебя в беседу, где смогут определить твою позицию. Но если ты остаешься ровным и присутствующим, не позволяя втянуть себя в заранее определенный ритм, они снова оказываются без опоры. Человек не может рассчитывать на ход беседы, если не понимает, что вызовет его действие. Твоя неподвижность становится для них как безветренное поле, ни один сигнал не возвращается обратно. Ты не стремишься к хаосу, не пытаешься разрушить их планы ради превосходства. Ты просто действуешь из состояния, где твои решения не зависят от давления. Ты управляешь своей энергией, и потому никто другой не может управлять ею вместо тебя. Это не угроза и не вызов. Это спокойное владение собой, которое делает тебя непрозрачным для тех, кто привык считывать людей по шаблонам. Иногда достаточно одной короткой фразы, произнесенной после долгой паузы, чтобы полностью изменить ход разговора. Иногда достаточно взгляда, который показывает, что ты слышишь все, но не позволяешь этому затронуть свое ядро. Иногда достаточно просто оставаться неподвижным, чтобы другая сторона сбилась с ритма. И в этот момент они понимают, что не могут навязать тебе темп, потому что ты следуешь только своему. Непредсказуемость здесь не хаотична. Она не в том, чтобы менять поведение случайно, а в том, чтобы не позволять другим определять твое движение. Они не понимают, откуда исходит твоя тишина. Из раздражения, из уверенности, из размышления или из расчета. И это незнание заставляет их раскрыться быстрее, чем любые вопросы. Так воин обнажает правду не силой, а отсутствием реакции, которая позволяет противнику показать свою линию первым. Когда вокруг тебя пытаются создать давление, ускорить твои решения, подтолкнуть к поспешному слову, именно в этот момент проверяется твоя внутренняя стойкость. Большинство людей боится замедления. Они чувствуют себя уязвимыми, когда кто-то не отвечает сразу. Поэтому они торопят, подталкивают, требуют немедленного ответа, словно время само способно склонить тебя к уступке. Но если ты способен остановиться, выпрямиться внутри себя и взять пространство, которое тебе нужно, ты лишаешь их главного оружия – контроля над ритмом. Когда кто-то давит на тебя словами, пытаясь навязать свое мнение или решение, они ожидают, что ты ответишь быстро. Быстрый ответ почти всегда рождается из эмоций или из страха выглядеть слабым. А человек, который отвечает под давлением, редко отвечает из силы. Но стоит тебе замолчать, словно перекрывая течение внешнего воздействия, и давление перестает иметь над тобой власть. Ты можешь сказать «мне нужно подумать», но даже эти слова не так сильны, как сама пауза, во время которой ты обретешь ясность. В этой тишине ты видишь ситуацию не глазами момента, а глазами человека, который не подвластен чужим ожиданиям. Собеседник начинает терять уверенность, потому что твоя пауза показывает ему не сомнение, а свободу. Он понимает, что не может управлять твоей реакцией. Он ждет твоего движения, но ты не движешься. Он надеется вызвать быстрый отклик, но ты остаешься неподвижным. И эта неподвижность заставляет его раскрывать то, что он хотел скрыть. Он начинает уточнять, добавлять детали, смягчать свои слова, а иногда отступать от своей первоначальной позиции. Все это происходит потому, что ты не дал ему возможности задавать темп. Иногда человек настолько привыкает к тому, что его слова имеют силу, что любая пауза со стороны собеседника кажется ему вызовом. Он напрягается, начинает говорить быстрее, пытаться довести мысль до конца, с еще большим напором. И чем больше он ускоряется, тем яснее становятся его истинные намерения. Он забывает контролировать свое поведение и начинает действовать так, как ему естественно, не скрывая мотивов, не приглаживая эмоций. Ты видишь, где он хочет получить преимущество, где скрывает слабость, где пытается продавить свою волю. Все это становится очевидным, потому что ты позволил моменту раскрыть человека. Ты не отвечаешь с позиции защиты, не оправдываешься, не поддаешься на попытки загнать тебя в угол. Ты просто удерживаешь свою внутреннюю опору, ту точку, в которой нет поспешности. В этом состоянии любое слово, которое ты произнесешь позже, будет исходить не из реакции, а из ясности. И человек, который привык управлять ситуацией через давление,
неизбежно понимает, что его методы здесь не работают. Это заставляет его либо менять подход, либо терять контроль. Так ты становишься тем, на кого нельзя воздействовать ни громкостью, ни скоростью, ни попытками ускорить тебя. Ты сохраняешь свое пространство и позволяешь словам другого рассыпаться, пока не останется только то, что действительно имеет значение. Когда ты перестаешь объяснять себя каждому встречному, мир вокруг становится тише. Люди привыкли, что им всегда что-то доказывают, раскрывают, оправдывают. Они считают, что имеют право знать причины каждого твоего шага, требовать отчета за каждое решение. Но приходит момент, когда ты понимаешь: никто не вправе вытягивать из тебя слова силой. Не потому, что тебе есть что скрывать, а потому, что твоя жизнь больше не принадлежит чужим ожиданиям. Ты выбираешь говорить только тогда, когда слово действительно несет вес, а не когда от тебя его добиваются. Некоторые воспринимают молчание как уступку или слабость, но это лишь отражение их собственного отношения к миру. Они привыкли думать, что тот, кто молчит, боится. На самом деле боится тот, кто требует объяснений. Молчание показывает внутренний порядок, способность оставаться твердым, не вступая в ненужные разговоры. Ты не обязан никому раскрывать свои мотивы, точно так же, как воин не обязан показывать свою стойку до начала поединка. Все, что не сказано, остается твоей силой. Чем больше человек живет, тем меньше нуждается в словах. Опыт учит его тому, что большинство споров не стоит даже дыхания. Ты видишь, как люди тратят силы на борьбу за правоту, на желание доказать остальным, что были правы. Но чем дальше ты идешь, тем яснее становится. Правда не усиливается от количества произнесенных фраз. То, что действительно важно, проявляется в поступках и выборе, а не в длительных объяснениях. И ты перестаешь поддаваться на каждую попытку вызвать тебя на диалог, который не принесет пользы. Когда кто-то пытается втянуть тебя в обсуждение, которое тебе не нужно, ты остаешься спокойным. Ты не закрываешься, но и не открываешь лишнее. Слишком много сказанных слов оставляют следы, за которые потом приходится отвечать. Ты сохраняешь чистоту своего намерения, потому что не размениваешь его на случайные разговоры. И вскоре люди начинают понимать, что ты не тот, кого легко вывести из равновесия вопросом или давлением. Ты отвечаешь только тогда, когда считаешь нужным, и это делает твое слово намного ценнее. Некоторые продолжают требовать объяснений, но они сталкиваются с пустотой, как меч, с невидимой стеной. Ты не вступаешь в спор, не пытаешься оправдываться, ты просто не играешь в эту игру. И тогда собеседник оказывается перед самим собой. Он видит, что его попытки напрасны, он слышит собственный голос, который теряет уверенность без твоей реакции. Он понимает, что его ожидания не дают ему власти над тобой. И этот момент меняет все. Так ты идешь дальше, сдержанный, внимательный, не разменивая себя на лишние слова. Ты выбираешь, что сказать, когда сказать и сказать ли вообще. И в этом выборе проявляется внутреннее мастерство, которое никто не может поколебать. Ты становишься человеком, чья сила не нуждается в подтверждении. Человеком, который знает, что самая прочная опора – это способность хранить свое слово внутри, а не раздавать его каждому, кто его требует.